Александра Михайловича найдите, Давайте, может быть, я. Сана, вот на этот значок смотрите, вот сюда нажимаем. Смотрите, пожалуйста, свою презентацию где. Вы видите ее? Так, вчера я видела и свою презентацию, и свое видео, но сегодня загрузили новые, их так много, и вот на этой верхней ленте я не вижу свою презентацию. Это? Нет. Там она у меня подписана, Дмитрия. Да, вот она, вот она. То есть она будет, да, вот здесь надо, вот сейчас, подождите. Все, я открываю. Вот это, да? Это? Это? Да, спасибо. Добрый день, уважаемые коллеги. Очень рады присоединиться к работе вашего семинара. Со мной сегодня и учителя гимназии, и матушка Наталья Теплова. Мы всегда с большим интересом следим за опытом в других регионах, пополняя и свою истоковскую копилку от встреч с интересными людьми и их опытом. Мое выступление мне бы хотелось начать с цитаты статьи Александра Васильевича Комкина, автора наших истоковских учебников. Эта статья была опубликована в научном журнале еще в 2014 году. Нынешние процессы на Украине слишком показали проигнорировать их поучительный опыт. Для меня, например, они со всей убедительностью продемонстрировали, какую огромную роль в обществе может играть образовательная система. Там, на братской нам Украине, хватило тех же 20 лет, чтобы воспитать целое поколение в духе воинственного национализма, русофобии и извращенного понимания прошлого. Вот она, сила школы, в атмосфере которой важна любая интонация в духовном, нравственном и патриотическом воспитании и развитии. Это для нас всех очень сильный урок. Как глубоко и точно определил Александр Васильевич, что в воспитании даже интонация играет огромную роль. На мой взгляд, при составлении рабочей программы воспитания мы как раз и должны четко для себя определить акценты. Если цель мы воспитываем отношение к вере или стесняемся говорить с детьми об этом? Учитель – это носитель информации или все-таки, как требует программа воспитания, учитель – это носитель опыта социокультурного? При ответе на все эти вопросы лакмусовой бумагой для нас являются истоки.
И когда огромный поток бумаг на нас сваливается по проведению различных мероприятий, как, собственно, наверное, и на вас, уважаемые коллеги, у нас в гимназии такой подход. У этих дел истоковский дух, и мы в них участвуем. А здесь либеральные ценности. Извините. Что ни день, то нововведение в системе образования. А программа «Истоки» прошла проверку временем, и вот именно поэтому стержневой основой рабочей программы воспитания гимназии является программа «Социокультурные истоки». И мы стараемся реализовать ее на системном уровне. Что, на наш взгляд, для этого необходимо? Прежде всего, реализация стержневой основы, проведение занятий по курсу «Истоки» и реализация программы классных часов воспитания на социокультурном опыте. У нас это с 1 по 9 классы идет реализация учебного курса «Истоки» в соответствии с учебным планом. Я к учебному плану чуть позже обращусь. Многие нам говорят, что это невозможно. Все зависит, уважаемые коллеги, от приоритетов. Если истоки – это стержень программы воспитания, то как иначе? Ведь если учебный курс «Истоки» переносится во внеурочную деятельность, как это делается во многих школах, то программа классных часов воспитания на социокультурном опыте, как правило, уже не реализуется. Я общалась с педагогами разных школ в разных регионах. Именно так и происходит. У этих двух программ, можно сказать, задачи различаются, и только вместе они составляют стержневую основу истоков. У уроков и занятий во внеурочной деятельности разные статусы. Внеурочные занятия не обязательно для посещения. Я не знаю, есть ли у вас такая возможность включить в учебные планы курс «Истоки». Я в свою презентацию включила учебный план этого года нашей гимназии по 5-дневной рабочей неделе. Можете посмотреть, как мы «Истоки» включили в учебный план. У нас занятия по истокам оцениваются, и отметки выставляются в аттестат об общем образовании. Хочу подчеркнуть, что в обновленных стандартах образовательная область, основы духовно-нравственного развития и культуры, это обязательная область для реализации. Ее нельзя нам проигнорировать. И нам предоставляется право выбрать курс обучения самостоятельно по этой образовательной области. Вот, на наш взгляд, достойное место для истоков в образовательном учреждении. В рабочей программе воспитания один из обязательных модулей – школьный урок. Отвечая на вопрос, где в первую очередь происходит воспитание в школе, на уроке или во внеурочной деятельности, для меня очевидно. Дети в школе больше всего времени проводят на уроке, а значит, воспитательный потенциал урока больше. При разработке этого модуля мы также опирались на истоки. Социокультурные технологии, в основу которых заложена идея активного обучения и воспитания, всецело соответствуют требованиям в ГОС. А поскольку у нас в гимназии все учителя работают по истокам, соответственно, все они используют на своих уроках эти технологии. Хочу отметить, вот когда меня спрашивают, вы давно работаете по истокам, вы результаты работы видите в детях? Я вижу прежде всего, как меняется коллектив учителей, как они из носителей информации становятся носителями социокультурного опыта.
Конечно же, мы видим результаты и в детях, но, к сожалению, мы не единственные, кто их воспитывает. А вот в учителях этот результат виден больше. Кроме того, с прошлого года стала обязательным реализация воспитательного компонента урока с учетом рабочей программы воспитания. Думаю, что это актуально для всех школ. Поскольку у нас в гимназии стержневой основой воспитательной программы являются истоки, то мы разработали с учителями для себя методическое пособие. Суть и смысл этого пособия я представлю вам вот на этом слайде. Учитель один раз в неделю проводит занятия по истокам. Например, первая неделя в 4 классе– это вводный урок «Что такое традиции?». И на всех других уроках продолжается разговор о наиболее важных традициях нашего народа. Учитель ставит на целую неделю воспитательную задачу воспитывать уважение к отечественным традициям и бережное их хранение. Материала в учебнике достаточно. Там каждое предложение– это мудрость, над которым можно долго размышлять. Каждый представленный образ можно приводить в пример на все случаи жизни. Или вот посмотрите, здесь на слайде представлено несколько занятий в 3 классе. Где живет правда, терпение и спасение, раскаяние. Вот эти задачи в соответствии с этими темами учитель ставит на всех своих уроках. Например, показать ценность праведного труда, построенного на правде и в согласии с совестью. Или учить приобретать опыт терпения, жить без раздражения, озлобленности, сохраняя доброжелательность и так далее. Будет достаточно на уроке вспомнить пословицу из учебника по этой теме: «Без хорошего труда нет и плода, ребята». Или «Терпение дает умение». Вспомнить рассказ или какую-то цитату. И ведь если в течение недели постоянно обращаться к той или иной нравственной категории, разумеется, знание будет перерастать в навык, в опыт, чего не удастся при разовом обращении. Кроме того, в истоках соблюдается логика в подаче этих ценностных категорий, соблюдается преемственность. Получается, что учителю не нужно придумывать специальные темы для воспитания на уроке. Есть готовый материал, а самое главное, реализуется воспитательный компонент рабочей программы воспитания. Разумеется, если школа, как и наша гимназия, работает по программе «Истоки», и истоки являются стержневой основой воспитания. В нашей методической разработке прописаны все воспитательные задачи для учителей с 1 по 11 класс. И это является приложением к рабочей программе по предмету. Точно так же, как и ЦОРы, которые от нас требуют в этом учебном году. Будем рады, если наш опыт будет для кого-то полезным. Интегративный характер курса «Истоки» позволяет на практике осуществить межпредметные связи со всеми учебными предметами. Это происходит постепенно и очень органично, и особенно это видно в работе учителей начальных классов. На очень многих уроках они обращаются как к содержанию учебника, так и к истоковской методике. Так формируется особая истоковская среда в школе. Кстати, в программе воспитания в новой редакции, в этом году нам придется переделывать воспитательные программы уже в этой новой редакции, вы знаете, что в воспитательной среде в этой новой редакции отведено особое место. И еще раз повторюсь, в калейдоскопе всего того, что нам присылают из министерств и ведомств, мы отбрасываем то, что
пропагандирует либеральные ценности, и отбираем то, что органично входит в нашу образовательную среду. Во всех школах без исключения в программе воспитания делаются два акцента. Первое. Результатом воспитания должно стать приобщение учащихся к российским традиционным духовным ценностям, правилам и нормам поведения в российском обществе. И второй акцент – это преемственность в воспитании и развитии. В программе «Социокультурные истоки» эти позиции тоже ключевые. В примерной программе также подчеркивается, что программа воспитания – это не набор воспитательных мероприятий, это система работы, которая и позволяет создать воспитательную среду, которой сейчас, как я уже сказала, уделяется большое внимание. Для учителей начальных классов истоки представляют уникальную возможность и в работе классного руководителя. В программе воспитания это главный модуль «Классное руководство». Обратите внимание, программа воспитания на социокультурном опыте объединяет учеников, учителей и родителей. Я уже говорила, что если истоки переносятся во внеурочную деятельность, то эта программа в школах, как правило, не реализуется. Следовательно, утрачиваются такие истоковские инструментарии, как работа с книгами для чтения и развития и работа по страницам первой книги. Программа классных часов также предполагает приглашение родителей на занятия и приобщение их к совместному творчеству и проектной деятельности. Работа по страницам первой книги, конечно же, у нас лучше ведется в начальной школе. В основной школе немногие классные руководители продолжают эту работу. По итогам обучения в 4 классе у нас проводится защита портфолио и представление одной из страниц первой книги. Это позволяет обратить внимание детей и родителей на то, что образование – это не только предметные знания, это и духовное развитие. Безусловно, педагоги народ творческий, и я знакома с уникальным опытом в разных регионах по применению программы «Истоки» и во внеурочной деятельности, и в проектной деятельности. Но всякий раз говорю о том, что реализуя стержневую основу, и урок, и классный час, и используя весь инструментарий, как это задумано авторами программы, мы можем увидеть всю глубину программы, а главное и результат. С 1 сентября вводятся для наших классных руководителей еще и разговоры о важном. Посмотрев материалы, мы вновь в них увидели программу «Социокультурные истоки» и решили, что по многим темам можно использовать истоковский материал для проведения этих занятий. И, как я уже говорила, все эти мероприятия, как показывает опыт, одноразовые. Сегодня они есть, завтра их уже и нет. А истоки – это проверенная программа. И всякий раз, общаясь с педагогами, работающими по истокам, часто приходится слышать: мы работаем по истокам, вот только учебников у нас недостаточно, и тетрадей у нас нет, и томов истоковедения у нас нет. Хочу отметить, что без рабочих тетрадей учебник «Истоки» превращается просто в книгу для чтения. А все активные формы, они только в рабочих тетрадях. А методика работы вот по этим активным формам, представленных в рабочих тетрадях, они только в томах истоковедения прописаны. И вот если вы в Сыктывкаре и вообще в Коми Республике планируете во многих школах реализацию программы «Истоки», то, конечно же, мы советуем вам все это приобрести. У нас рабочие тетради с 1 по 9 класс абсолютно у каждого ребенка приобретаются на каждый учебный год. Приобретают родители. Не скажу, что это просто.
но мы каждый год с этим справляемся. Вот уже и сейчас на новый учебный год мы формируем заказ, и в течение первой недели, максимум второй недели, все ученики гимназии будут обеспечены рабочими тетрадями. Я уверена, что вы знаете, какой инструментарий есть и по начальным классам, и по основной школе. Но вот, тем не менее, я вот такой слайд подготовила и хочу обратить ваше внимание особенно на тома истоковедения, необходимые в работе учителя начальных классов. Это первый том, второй, пятый, шестой, ну и самое главное, восьмой том. Также все книги для развития детей и новое пособие для первого класса «Истоки Великой Победы». Во второй части моего выступления вы увидите видеоролик, как наши учителя работают с этим инструментарием. И я, и мои коллеги, которые вместе со мной здесь сегодня присутствуют, мы с большим удовольствием ответим на все ваши вопросы, если таковые будут. Что же самое главное, на наш взгляд, в истоках? Истоки откликаются на доброе, чуткое сердце. И у таких педагогов все получается. Когда мы начинали работать по истокам, мы собирали учителей по параллелям, вместе обсуждали урок, классный час. Так у нас формировалась методическая копилка по истокам. И когда в работу истоковскую присоединялись новые педагоги, то у них уже был хороший и достаточный материал для работы. Начинающим учителям в своей школе мы рекомендуем все проводить по методичкам истоковским и как можно меньше использовать собственный материал, потому что в истоках все продумано. И считаем, что не стоит ломать логику изложения и привносить много своего. А для совершенствования педагогического мастерства мы рекомендуем чаще проводить открытые уроки. У нас в гимназии проводятся 3 педагогических фестиваля. Это фестиваль «Педагогическая жемчужина», фестиваль «Радуга добра» и «Радуга истоков». Фестиваль «Радуга истоков» уже стал республиканским фестивалем. И к нам приезжают, а вот в период пандемии это был фестиваль в онлайн-формате, но тем не менее участвуют в этом фестивале педагоги со всей республики. В нашей гимназии работает 5 истоковских методистов, которым Кузьмин Игорь Алексеевич доверил проводить курсы повышения квалификации для всех учителей Чувашской республики. По соглашению с Институтом образования на осенние каникулы, на весенние каникулы мы проводим курсы, и учителя получают удостоверение Чувашского республиканского института образования. Если ваш департамент сможет договориться с нашим институтом, то мы могли бы принять учителей в вашей республике. Обучение у нас очно-заочное. Ну, конечно же, во всех наших делах истоковских главный наш помощник – это Алатырская епархия. Ну и, конечно же, мудрое руководство Игоря Алексеевича Кузьмина, который нас не оставляет без внимания, без участия, без совета, без методической поддержки. Священники Алатырской епархии помогают нашим учителям разобраться в сложных, порой истоковских темах, по духовным вопросам прежде всего, укрепляют наших учителей, помогают им духовно возрастать. Вместе мы в течение учебного года реализуем различные истоковские проекты. Ну, а сейчас я предлагаю вашему вниманию видеоролик, который мы
продемонстрировали весной этого года в рамках педагогической мастерской преемственность системного развития программы «Социокультурные истоки» в дошкольном образовании и в образовательной школе. АЛЛАТРА представлял опыт дошкольных образовательных учреждений, а мы, значит, еще представили и опыт работы школы нашей и школы номер 7. Мы постарались показать через истоковский инструментарий, как дети мыслят и рассуждают на одну тему, но в разных возрастных группах. Тема – образ защитника Отечества